Друзья, всем привет, я Артур и вы на канале Авто 726. И это видео будет полезно всем листоводам, которые купили свои новые машины со второй половины 2023 года. И речь идет о звуке, о громыхании ходовой части, а именно о суппортах. Я думаю, ни одну машину эта проблема не обошла, потому что пока я лазил в интернете, искал информацию по этой проблеме, я наткнулся на дикое количество вот таких негативных отзывов именно по этой проблеме. Мы, естественно, обращались к официалам, машина на гарантии, на что нам заявили, что это не является заводским браком, что ничего они с этим делать не будут. Как только мы потребовали письменно отписаться и отказать нам в гарантийном обслуживании, они стали отзваниваться, приглашать на осмотр машины, хотя до этого 3 раза они осматривали, говорили, что это не заводской брак, а тут решили еще раз осмотреть. И нам предложили смазать пальцы суппортов густой смазкой, и якобы это поможет. В общем, друзья, если у вас есть лишнее время, есть лишние нервы, то я думаю, надо обращаться и настаивать на своем, либо требовать письменно отказ в обслуживании. У нас же нервы сдали, временем мы не обладаем и решили решить эту проблему сами. В интернете я нашел информацию, что меняются пальцы суппортов. Вот у меня комплект в руках. Вот сейчас я вставлю видео и фото, посмотрите, как этот комплект выглядит. Ну а я, друзья, приступаю к разбору. Планы такие: снимаем оба колеса, смотрим, как стучат эти суппорта. На одной стороне меняем пальцы или направляющие суппортов, кому как удобно, и посмотрим, есть ли разница. Если разница есть, меняем на второй стороне. И если все хорошо, я с вами поделюсь информацией, где и у кого я приобретал этот комплект. Все, снял колеса, и давайте попробуем повторить этот звук. Я думаю, должно быть слышно. Так, теперь здесь. Здесь как будто бы погромче даже. Так, друзья, отмыл скобу. Так, по-быстрому, чтобы можно было на столе поближе проверить. Новые пальцы, старые пальцы. Сейчас как-нибудь установлю камеру и потестим звук на старых и на новых пальцах. Так, старый палец. Здесь даже есть какой-то демпфер. Второй палец старый. Так, второе отверстие. Я думаю, видно, как он ходит. Около миллиметра, наверное, ход. Так, новый палец. Туго заходит, но не застревает. Это еще смазки нет. Все, тишина. Нижнее отверстие. Тишина. Вот так вот. Неужели на заводе было так трудно это сделать? Все, осталось все это дело грамотно смазать и собрать. Друзья, собрал суппорт. И я хочу вам сказать, я просто в шоке. Смотрите. Вот он ходит, но при этом никакого звука нет. Вот так-то. Все, мне осталось собрать вторую сторону. Потом прокатимся и посмотрим, есть ли эффект. Так, ну что, друзья, я прокатился и могу вам заявить, что я просто в шоке. Стуки с передка полностью ушли. Честно говоря, я думал, там будет еще что-то, кроме суппортов. Но нет, оказалось, это суппорта. Точнее, пальцы суппортов. Так что обидно, что АвтоВАЗ за такие большие деньги, а конкретно наша комплектация стоила 1 740 000, отказывается исправлять свои же ошибки, причем деталь копеечная. И вот так вот себя вести, отписываться и заявлять, что это не является заводским браком, но это, по-моему, неправильно. Да и все знают, что до этих суппортов на Весты ставили тормозную систему ТРВ, и там такой проблемы не было. Так что делайте выводы.
Да бог с ними, друзья. Насчет запчасти. Она очень качественная, я ее проверил и теперь смело могу вам рекомендовать. Кстати, с этим продавцом я работал уже неоднократно. Все детали, которые я у него брал, оказались очень качественными, и поэтому смело заказывайте и не переживайте. Ссылку на товар и на магазин я оставлю в закрепленном комментарии и в описании под видео. Вам, друзья, спасибо за внимание, до новых встреч и берегите себя.